Что делать, если вы застряли в лесу? Поехали. Первое. Ищем палочки. Потому что палочки надо разжечь. Поехали. Раз палочка есть. Сейчас нам нужно сложить костер. Иди сюда. Палочку кладем на землю. Все, да, тут ищем много палочек. Много палочек. Все, сейчас много палочек найдем и будем костер разжигать. Главное, чтобы в лесу не было никаких слендеров, которые вырубают камень. Все, палочки готовы. Второй пункт. Надо же найти огонь. Как же нам найти огонь в лесу? Нам надо найти заранее подложенную зажигалку. Я нашел зажигалку. Теперь мы зажигаем вот эти палочки, которые гореть не будут. Они не будут гореть. Но тут будет огонь, который я вставлю на монтаже. Это ж гениально, да? Все горит. И зажигалка горит. Так, не знаю какой пункт, но продолжаем. Сейчас мы ищем еду, чтобы покушать. Пойдем. Так мы не найдем еду. Мы в городе. Мы найдем какой-нибудь мусор. Предложим, что это еда, положим. И все. Я тут уже обустроился. Костер вот тут у меня горит. Я зачем туда руки сунул? Ну ничего, пусть горит. Короче, вот у меня тут еда есть. Соусы там, да, вообще. Вот соусы, да. Всякие. Вот я кушаю, да. У меня тут уже хорошее обустроение, обустройство. Я не знаю, как говорить, я не умею говорить. А теперь мы пойдем строить дом. Пошли. Так, для того, чтобы построить дом, нам нужны большие палки и листья. Вот такие вот палочки подойдут нам вообще сполна. Вот раз палочка, два большие палочки. Палочки сойдет, что там, вот так вот. Раз, два и листья. Так, я листья. Пойдет, домик у меня будет вот тут. Иди сюда. Вот так вот палочка будет стоять. Вот так вот стоят палочка. О, как стоит. Захерачим это все листьями. О, как! Это типа там спальня будет, а вот это. Вообще четко. Я пошел в дом. Ой, как хорошо спалось. Ой-ой-ой. Кстати, шапка и перчатки из карманов, потому что я их заранее принес. Так, я отоспался, сейчас опять ночь, потому что мы не дураки здесь ночью сидеть. Пойдем, теперь мы ищем город, который в 10 метрах от нас. Пойдем. Пойдем. Вот, у нас тут уже город. Наверное, это сразу заметили. Пойдем.
это да! Это город! Местность это город! Все, это было выживание в лесу от босса. Подписывайтесь на канал, лайк ставим, короче, такое. Просто это выживание было целых минут 10. Пока.